компактный винтовой вакуумный насос используется в лаборатории контроля герметичности ЛИКВА для обеспечения испытаний на герметичность. Этот насос имеет массу 16 кг и обеспечивает давление до 1 паскаля с быстротой действия 16 метров кубических в час. Это полностью безмасляный насос. Он хорошо откачивает следы, где есть агрессивные вещества и воду, в отличие от спиральных вакуумных насосов. Данный насос сейчас подключен к вакуумной камере объемом 125 литров. Камера снабжена набором датчиков и также турбомолекулярным насосом, который пока еще не включен. Давление в камере сейчас составляет 12 паскалей. Это давление получено порядка после 10 минут после включения.